Достаете веник, споласкиваете его тепленькой водичкой. Не в горячую, никакую, просто теплую. Не холодный, Ну, если нету теплой, то можно и холодной сполоснуть. Дело в том, что... не горячая, правильно? Да, дело в том, что мы сначала его... Некоторые веники бывают аж черные, из грязи. Их надо смыть, вот эту грязь. Ну и заодно мочим его. Мочим и в любой пакет, только чистый. Можно даже эти магазинные вот эти пакеты. Главное, чтобы он был... Желательно был, да, ну пятерочка, ну что да. Чтобы он был не дырявый слишком совсем. Намочили, сейчас мы вам покажем. Ну, я вот эти пакетики приготовлю сейчас. У Силы Бани они продают, это не реклама, они уже в таких хороших пакетах, там веник мочишь и прямо в их пакетик ложишь. А в пакет ложите, вот так, раз-раз, мотали, и на парилочку, на полочек положили в теплую. Если парилка уже в рабочем состоянии, то минут 15. Ну, желательно за это время перевернуть с бока на бок, чтобы она не... Ну и лучше... Еще дополнение, все будет зависеть от веника. Есть хорошие веники, они не пересушенные. То есть вы берете лист, вот его сминаете, видите, он не ломается, не крошится. То есть он примерно вот как бы остается такой же, да, возвращается в естественное состояние. Это очень хороший веник именно для подготовки. Этим веником достаточно будет 15 минут, которые пересушены, прям сухой лист, очень аккуратно его вытаскиваете с пакета, да, или что-то, он начинает крошиться. Вот такому венику нужно будет времени побольше. То есть минут 30 несколько раз попереворачивать, это тоже важно. Можно его по горячей воду макнуть сразу, чтобы он маленько да, побыстрее. Ну, ручки большеваты для работы, да. Для работы у нас есть специальные ножницы, я привез. Когда будем париться, мы их маленько подровняем, потому что вот эти движения, когда будете парить, вот это себя будете царапать. Ну, себя-то ладно еще, а если, например, человек, который лежит, вот, то это будет беда. А бывают очень хорошие веники, но они, видите, они рассыхаются. Ну, когда были связаны, когда они были сырые. И вот они уже, эти веревочки будут болтаться. Тут лучше подвязать их. Ну, это такое быстрое решение. Ну и смотрите вот за такими вот сучками, которые вот торчат. Ими неприятно будет. Их лучше маленько. Проверяйте почаще, чтобы они не раскисли. Потому что когда веники перемочены, когда запарены в горячей в кипятке, вот как это там раньше, да, в общественной бане, вот эта мочалка, ну, кроме того, как потереть, похлестать себя, больше ничего не получится. А нам надо еще ими поработать, чтобы были влажности такой, какой нам надо. И это все как бы на опыте приходит. Я думаю, тут многие уже с банями сталкивались, знают, что такое размоченный веник. Им только вот так вот размазывать что-то.